Сейчас всем привет, с вами Чика и Бонни. Да, всем привет! И сейчас запишем все скримеры Five Nights at Freddy's 1, 2 и 3 части. Не пугайтесь и приятного вам просмотра. Я начинаю, и он начинает. Сейчас будет орать. Закройте уши. Той Фредди. Той Бонни. Той Чика. Вот это я сейчас буду. Мангл. Марионетка. Олд Фредди. Старый Бонни. Ну, старый Фредди только что был. Старая Чика. Старый Фокси. Старый Голден Фредди. Фантом Фредди. Фантом Чика. Фантом Фокси. Фантом Баллон Бой. Спрингтрап, готовьтесь. Надеюсь, вам понравилось. Вы поставите лайк. Всем удачи. Всем, конечно, пока.